прочитаю несколько отрывков из своих стихов, посвященных этому событию. Казалось бы, какой пустяк, всего лишь снег лежал повсюду, но люди радовались так, как будто это было чудо, лишь потому, что надоел холодный дождь осенней скуки, что песню грустную нам пел о неминуемой разлуке. Снег, белый снег, чистый снег под ногами, это редкость такая сейчас, будто машет зима рукавами, засыпая снежинками нас. Я иду по хрустящему снегу и поверить никак не могу в том, что рядом тебя уже нету, нету даже следов на снегу. Ах, какой снегопад! Хлопья белые падают быстро, засыпая наш сад. И куда ни взгляни, ослепительно чисто, будто не было грязи, слякоти той, что вчера наводила осенняя грусть до утра. А сегодня ты тоже, проснувшись, посмотришь в окно и, конечно, захочешь меня увидать. Вот мы встретимся вновь, и не важно опять, что вчера я хотела сказать.